Эта история произошла, когда мне было около 14 лет. Я, как обычно, возвращалась домой из школы. Живу я на 8 этаже, поэтому подниматься приходится на лифте. Доехала на свой этаж и пошла по коридору к двери. Думаю, каждый знает ощущение, когда тебя просто пилят взглядом. Причем в моем случае взгляд был необычный. К нему прибавилось неожиданно нахлынувшее чувство страха, которое просто разрывало меня изнутри, а голос в голове твердил: «Беги, беги, быстрей, быстрей!». Я по-быстрому открыла дверь, зашла и тут же закрылась на все замки. Страх, а вместе с ним тревога и беспокойство ушли. Я, собственно, и забыла бы о случившемся, если бы оно не продолжалось в течение 2 недель. Мне кажется, это был самый жуткий промежуток времени в моей жизни, ибо каждый раз, возвращаясь домой, выходя из лифта, я сразу же чувствовал на себе чей-то взгляд и неосознанный, я бы даже сказала, дикий страх. Еще в лифте я доставала ключи и пулей вылетала из него на своем этаже, стараясь как можно быстрее открыть дверь в квартиру. Руки тряслись, поэтому все приходилось делать не так быстро и ловко, как хотелось бы. Мне казалось даже, что я была жертвой, на которую охотится хищник. Примерно так я могу описать свои чувства. В один день мне все это надоело. Надоело бояться, вечно трястись у своей двери, судорожно открывая ее. Я решила побороть себя и обернулась. Моему взору предстал черный силуэт, 2 метра высотой, который тут же испарился. С того дня тот страшный взгляд на себе я больше не чувствовала. Хочу рассказать вам историю, которая произошла со мной, когда мне было 16 лет. На то время я жила еще с родителями в квартире. Квартира у нас была большая, 3-комнатная, и у каждого была своя комната. Придя вечером с учебы, я, как обычно, посмотрела телевизор, немного почитала и легла спать. Заснула очень быстро. Мне что-то снилось, я крутилась, как будто мне что-то мешало. И тут я открываю глаза, чувствуя дискомфорт, и вижу, что напротив меня стоит бабулька. А так как в комнате темно, лица ее не видела, только силуэт. Мне почему-то показалось, что она недовольна чем-то и тянет руки к моей шее. Я не то что испугалась, я была в шоке, в ужасе, хотела встать и закричать, но мое тело меня не слушалось. Не знаю, сколько я так лежала, а бабулька душила меня, как резко все исчезло. Я вскочила с кровати и побежала в комнату к родителям. Они тихо, мирно спали в своей постели. Так как я считала себя взрослым человеком, подумала дурной сон и пошла назад себе в комнату. И заснула, так как страх мой тоже исчез. На утро, когда я проснулась, то была в шоке. Я была накрыта одеялом, а по краю одеяла были разложены цветы искусственные, которые стояли у нас на кухне в вазе. Да так разложены, как в гробу у покойника. На кухню ночью я не заходила. Как такое могло случиться? Я до сих пор не понимаю, хоть и много лет уже прошло. Одно могу сказать: я не лунатик и ночью во сне по квартире не хожу.